Когда эта пуговица оторвется, ты меня забудешь. Я считаю, что ты красивая. Ну так красивая или симпатичная, я что-то не пойму. И то, и другое. Жизнь темный лес. Говорите вы. Нет, вы говорите. Что? Говорите, что? Вы. Говорите, говорит вы. Говорит ты. Ну, сядем. Я хотел сказать. Что здесь происходит? Что, сумасшедший? Может быть, но я не хочу больше быть твоим братом. А почему это ты не говоришь вы? Почему это вы говорите мне ты, мне и моему другу? Нас это шокирует. Дрянь. Что такое? Серьезный музыкант из меня не получился. Я работаю в кинотеатрах, на танцах и так далее. Сынок. А? Как? Папа, кровь. Никаких сомнений, никаких. Я говорил, кровь. Да я тоже говорил. Родная кровь. Вы все меня стычертели. Сынок, я прошу тебя. Видеть тебя не могу. И тебя тоже. Я крупно пострадал. Мне нужны брюки. А я считаю, что это к лучшему. Мне Цицерона не надо. В гробу я видел такую любовь. Вот как ты заговорил. А ты как хотела? Горист тебя поджигают, а я-то здесь при чем? Почему ты сделал из него идиота? Ну, мне не нравится. Ну и что? И ты выходишь замуж, а я? Вы, папаша, глубоко заблуждаетесь. Если думаете, что он ваш сын. Он такой же сын, как я, Жизель. Он прав. Я вам не сын. Вы помогите без нас! Бандюга с обаятельной мордой! Моя жизнь. Конечно, не все так, как замышлялось в молодости, но очень. Очень. Просто...